привет, на канале Кира Шоу. Сегодня я делаю... И, кстати, уже время 27:03. Сегодня я буду снимать... называется... Как бы... Короче, называется первая часть. Новый год, первая часть. Как бы я не могу настроить так что у меня будет вот так. У меня всего будет, я не знаю, у меня будет их несколько. И так что выходим, идем на почту искать вещи. Я пока сейчас в этом видео я показываю, как я буду готовиться, а в следующем видео уже будет первая часть. Так что смотрите, не пропускайте, то я всем сожру. Или конфетку могу не положить. Я могу кому-то положить конфетку, а могу и нет. Так, заходим сюда. Юху. Надо будет еще ввести таблицу для оценок маминых нововведений. Так, ждем. У меня загрузка. Я хотела сначала подумала, а может мне переезд сделать? Нет, ну это не пойдет. Я 100 раз. Короче, я много раз что-то сделать, но не получается. Так, ну. Ну что, как ездили? Ой, там разные изыски для животиков, потом разные размахательства для Оскара. Мария Михайловна, что такое скандальный? Ой, я там подарок купила, комбинзончик для беременных. Так, поднимаемся наверх, потому что я так не найду. Идем. Давайте почаще так, чтобы... Так, я хотела... Ну, Тимофей, я к тебе жена, вы. Высокие у вас отношения. И все серьезно. Может, кто-то из вас троих поменяться с Верочкой и Лизкой? Или там что-то совсем не хочет? Конечно, если это очень нужно, то может быть. Ну, чисто теоретически я бы мог. Но пока... Пожалуйста. Ты совсем недавно сюда приходил. Ладно, позанимаюсь. Ну, поехали. Конечно. Спасибо. Так, нет. Я сейчас готовлю к Новому году, но сейчас лето, хочу я... Так. Как в школе? Нет. Максим, как ты? Нашу растерянную с ней позанимался. Если я позанимался, вообще. Так. Вот это все. Вау. Да. Меня во втором классе по-английски вообще единица. Можно сказать, ученица превзошла своего учителя. Молодец, Вера. Вау. Нам всем можно по шоколадной котлете съесть. Но просто Верочка нас не учила. Так. Я сейчас буду... Ну как твоя эстетика? О, а что, так было проще, что ли? Офигеть. Мне журналистский тройкан получил. Это как? Невозможно было по-другому, Марина с Оксаной даже по 4 получили. Лена вообще не сдала, а слушай, Настя, как я, по тройке. Ну, я не знаю, Илюш. Так, что ты молчишь? Ну, что говорить? При большом у него университете учится в свои дни. Так. Не так точно в университете удавляют. Ну, раз сидит цветок, такой ластик будет.
Легче просто вот так подарком сложить все. Так, А ты чего так странно оделся? Почему? на всякий случай. Я просто 3 раза подряд сам для физкультуры забыла. Так точно помню, что взял. А ты не мог... Мне пойдет все. Видишь, как все мне окончательно потерял. Так, все-таки несколько берем. Ага. Потому что у меня тем более еще скоро лето будет. Так, поехали. Статуэтка, кстати. А если хотите, напишите в комментах взять мне эту статуэтку и вот эту. Вот вы выбираете, что мне взять это. Вот тут вы просто молчите. Господи. Описано. Так. Мне вот нужно. Ладно, берем. Берем это папке. Это мне. Выходим. Блин, выходим. Метод сохранения, короче. И я вам покажу мою еще дом. А какой у меня дом? Покажу маму. Папу, какого я сделала. Меня, мою сестру Милашку.